Самой безумной рыбалкой в мире называют то, что происходит на озере Антога в Мали. Услышав выстрел, сотни мужчин бросаются в воду и пытаются нащупать самов в мутной жиже. Трофеи либо складывают в сумку на поясе, либо держат в зубах. Со стороны может показаться, что люди озверели от голода. На самом деле это священный ритуал. Ловить рыбу в этом озере старейшины разрешают только один раз в год. Перед началом охоты читают молитвы и заклинания. На все про все дается 2 минуты. В противном случае такая огромная толпа не оставила бы в озере ни единого сома.